Добрый день, уважаемые коллеги, я много времени не займу, значит, но я рад вам сообщить, что я готов ответить практически на все эти вопросы, которые подняли в своих выступлениях. Я думаю, что ну, мы диалог с судебной властью начали год назад, и мы очень рады, что те же мысли, которые поднимали тогда мы, точно так же синхронно пришли в голову план. Таким образом, когда идея приходит одному человеку в голову, это бред или деньги, когда труд, это уже здравая идея и по поводу судейского самоуправления, как с ним работать, и по поводу финансирования, по поводу восстановления доверия к судебной власти, по поводу внедрения международных норм, даже не законодательства, а внедрения международных норм в нашу судебную практику, по поводу работы с общественностью, и по поводу давления на суде, мы готовы на эти все вопросы ответить. Но добавлю времени не занимать, я просил бы организаторов мероприятия получить нашу методичку. Там ответы на все вопросы. Смотрите, читайте, особенно по местному самоуправлению. Получается, мы с вами были вчера оппонентами, а мы коллеги по одной и той же теме. Воробьете. Значит, я вкратце, я просто проинформирую о том, что было и о том, что будет, для того, чтобы мы ориентировались и друг друга дополняли в эстафетном порядке, а не дублировали в этом самом, а не дублировали в одних и тех же мероприятиях. Ну, я еще раз представлюсь, да, мы те самые психодавы, я представитель той самой общественности, которая стоит с транспарантами, приходит на суд, дудит, кричит мегафоны. На самом деле это не совсем так, мы категорические противники таких акций, и для чего мы вчера просили, чтобы нас пустили к людям, не для того, чтобы мне дали слово, а для того, чтобы люди увидели другой формат отношений. Что есть диалог, и в рамках этого диалога гораздо легче решать вопросы. И, как мы увидели, один из вопросов уже решился, пока что мероприятие. То есть я получил исчерпывающие консультации. Теперь я по порядку, по поводу этого самого, значит, по поводу давления на суд через уголовный кодекс и путем процессуального злоупотребления. Ну, во-первых, я вас немножко расстрою. Есть более защищенные методы, и, к сожалению, они изучаются, отрабатываются, потому что криминальная мысль очень креативна. Поэтому 375 это далеко не, далеко не показатель воздействия. То есть применяются другие методы. Как мы видели, это один из способов, это вызов пожарников, типа заложена мина, и, под, и либо через срыв судебного заседания, либо таким образом воздействие на судей, что когда их по пять раз начинают туда-обратно уводить, они начинают нервничать. Такое же мы видели на примере Авира, то есть на 12 раз вызова, они уже просто не могли работать. Они просто не могли работать. Это один из способов воздействия. Как против него бороться, я объясняю, вот именно в таком формате. То есть мы очень рады, что у нас практически зеркальные форматы. Вы вызываете психологов, мы вызываем психологов, вы вызываете ученых, мы вызываем ученых. То есть, единственное, что осталось вериться, одни ли это те же ученые или разные. Я у кого получше, они дают определенные вызовы. Этот, значит, как против него отрабатывается. Да? Действительно, надо отрабатывать методики, в этом отношении и школа судей помогает, и так называемый стоит сайт. У них на сайте очень хорошая библиотека, и на сайте этого самого, и на сайте судебной власти. Там можно почитать все методички и по поводу воздействия, и по поводу судей, и по поводу поведения, этики. Значит, ну это из, из, самого грустного. То, что действительно нужно отрабатывать противодействие. И вот одним из противодействий, да, это форма, по поводу которой вы здесь презентовали. Мне очень жаль, что ей не удалось презентовать группы байбаки. Вот то, что вы им бы дали, вы сказали, что с вами может быть такое. Когда вы будете в судебных заседаниях сидеть в футболках, разворачивать транспаранты и так далее, ты пытаться сорвать заседание, а потом спевание гимна Украины, то есть раскрывая свою процессуальную ну, неспроможность. Если ты знаешь процесс, то ты знаешь, как обойти любые эти самые. Если ты уже по процессу не можешь, ты начинаешь петь, кричать и Но как воспитательная цель, да, он надеется. На практике я объясняю, как это будет происходить. Просто будет вызываться 102, будет приезжать наряд милиции, а там кто этот протокол уже составит? Роли не Просто сказать, что привлекут к обмену ответственности и что получит. Это можно задним числом, либо отсутствие. Ну, наверное, можно, я уж не знаю, тут я не буду сейчас даваться в подробности. Но, тем не менее, такие случаи были. И на практике это в любом случае будет вызываться 102, потому что привлечь нарушителя к порядку, и, к сожалению, силами рефона невозможно. Не будет рефон вмешиваться. Они только постоят и скажут, нападение есть, нет, до свидания, вызывайте 102. Значит, по поводу имплементации баллов потенца, это особенно перспективно, значит, внедрение международных норм в нашу отечественную практику. Да, во-первых, меняется полностью концепция. И самое главное, что Верховный суд Украины уже дал все международные нормы, которые теперь суды обязаны принимать во внимание. И там не обязательно те, на которые вы... Согласия и рады. Там И даже протоколы, подписанные ведомствами, они тоже, оказывается, должны учитываться в судебных решениях. Это порядка 125 актов, которые учесть вообще без систематизации практически невозможно. Поэтому хотелось бы, чтобы следующая ваша статья была относительно систематизации вот этих актов. Может они друг друга дублируют, может они друг друга подменяют, может там половина отменена. Но это действительно они с перепугу, очевидно, не подумав дали. Я обращаю внимание, там есть письмо с Верховного Суда, международные нормы, которые треба теперь застосовывать и враховывать и так Значит, ну статья на только что мы поняли, что на коллеги по одной и той же теме. Единственное, что вас хочу обрадовать, значит, после съезда судей, судя по всему, в октябре месяце, совету судей будет присвоен уже статус юридического лица, это в программе перспективном плане работы заложено оно станет юридическим лицом Совет Судей, и тогда он действительно получит статус ну, полупрофсоюза, полунормативного какого-то научного учреждения. Статус окончательно не определен, потому что его никто не понимает, и самое главное, к сожалению, не понимают сами суды. И я прошу не забывать, что инициатива в данном случае формируется снизу. Инициативных предложений мы действительно выглядим идиотами в плане чего? В плане того, что мы за судей подаем предложение, она в совет судей говорит, да, спасибо, мы это все учтем, но судям это неинтересно. И неинтересно было, я объясняю, к чему привело это неинтересно. Оно привело, мы поднимали вопрос в прошлом году, чтобы делать иллюстрацию не по поведению, не по должности, а по решениям вынести, чтобы была комиссия и сделала инвентаризацию решений, определила, какие ну, явно неправосудные, и по, по рейтингу таких решений уже определяла, думала, что с такими судьями делать, это понятно. К сожалению, судейский корпус, вот как такое могло быть, он это не поддержал. Теперь мы все склоним от этой иллюстрации. Занимал должность, был хорошим судьей, но это не предал нас такого. По поводу второго, относительно злоупотребления привлечения судей к дисциплинарной ответственности. К сожалению, по нашим наблюдениям, ну, по крайней мере, по Харьковской области, в основном привлекаются люди, которые пользуются доверием у населения. Ну, я приведу элементарный пример. Сейчас на слуху две фамилии у нас шли, да, которые волонтера посадила. И прошу тебя, Татьяна, Ирина Даниловна, которая судила когда-то Героя Майдана. Но именно про этих людей в передаче в марте месяце говорили, что вот с этими судьями, вот и доверяем, а все хорошо. Как их теперь от этого защитить? Их можете защитить только вы коллективные поруки. Но если хватает, ну скажем так, изворотливости, обходить законы и так далее, то есть, ну как бы все люди понимают все, то, наверное, хватит изворотливости для того, чтобы обосновать, что коллектив судей мы может взять на поруки, освободить в связи с этим судью от ответственности, в принципе, не привлекая его дисциплинарной. В конце концов, сделать ему там какую-то через совет судей. Очевидно, это можно, подменяя таким образом дисциплинарную процедуру. Почему? Потому что Дагана, Совета судей, она будет оперативнее и лучше чем вот эта вся дисциплинарная процедура. По поводу громадского контроля, это самое главное, по поводу того, чего я, ну, этот вопрос действительно стоит обсуждать с с одной стороны, чтобы это не давило на психику, и по поводу прессы я объясню, значит, чтобы пресса не давила на психику. Год назад, этот, полтора года назад этот вопрос решен, называется протокольная съемка, я просто прошу закон, когда прибегает пресса, и вот так вот у вас начинает выставлять камеру, на вас и этот самый. Вы ему объявляете протокольная съемка, тебе целый процесс не нужен. Запись виде сколько угодно. Вот, сфотографировали первые две минуты и конец. Ну, то, что, собственно говоря, в новостях. Этот вопрос уже определен со спилкой журналистов и Антонина Ивановна Колтунова. Еще в мае месяце еще не было закона, но они уже открыли место для съемки и договорились, в каком формате она происходит. Если журналист нарушает правила судейской этики, уже подписан этот меморандум между Советом судей на Киевском уровне и у нас на Харьковском уровне, между НСЖУ, э, комиссия по журналистской этике и комиссия Совета судей по судейской этике, как и она, Викторовна, Влаганазич Харькове, подписан точно такой же меморандум в лидере резолюции, по поводу чего, если вы недовольны журналистом, пишите на... Там, на Марса 4, там, где находится они и они уже рассматривают этот вопрос. Если журналисты считают, что судья вел себя некорректно, обзывал там э, какими-то плохими словами, там, без мантии ходил, или я знаю, там, ну, там фантазии бывают очень. Мне даже не хочется смешить вас, то э, тогда они обращаются к ателевеции, э, и она дальше уже принимает решение. Это вот по поводу того, что я хотел проинформировать. Ну и последнее, значит, стоит за круглый стол. Очевидно, придется нам при, принять вместе участие в этом круглом столе. 16 октября мы предварительно назначен по поводу э, поворота судебных решений по, выполненным, э, по, по уже выполненным решениям, потому что это сейчас трагедия самая большая. Спасибо за внимание. Я надеюсь, я достаточно информативно вас проинформировал. Спасибо большое. Я только на